Anjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanhebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadara Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. We are going through the Nectar of Devotion, and we are on chapter 14, entitled Devotional Qualifications. Мы читаем 14 главу Нектара преданности, которая называется «Качество преданного». So Srila Rupa Goswami is describing different qualifications which are developed in the course of devotional service. Итак, Шрила Рупа Госвами описывает различные квалификации, которые необходимо развить в процессе преданного служения. People come to Krishna consciousness from all different backgrounds. И люди приходят в сознание Кришны абсолютно из разных ситуаций. Some people have qualifications which are very helpful for Krishna consciousness and which make it easier for them to practice Krishna consciousness. И некоторые люди занимаются такой деятельностью, которая очень способствует развитию сознания Кришны, и поэтому им очень легко стать знающими Кришну. Other people come to Krishna consciousness and they have qualities which are not so helpful for Krishna consciousness, which make it more difficult for them to practice Krishna consciousness. А другие приходят в сознание Кришны, не имея каких-то хороших качеств, которые бы помогали развитию сознания Кришны, и их качества очень затрудняют развитие преданного служения. Rupa Goswami had given the example about the hunter Magrari, who was accustomed to trapping animals and putting them in a very painful condition. И Шрила Рупа Госвами приводит пример охотника Маграри, который занимался тем, что ловил животных и помещал их в такие условия, в которых они очень мучились. But by the power of chanting the holy name, and because of their sincere practice of devotional service, they were able to develop all the good qualities of a devotee. Но благодаря постоянной регулярной практике и искреннему желанию развить эти качества, такие люди могут стать преданными. A devotee is recognized by their qualities. И преданных можно узнать по их качествам. So these qualities develop. It's not that we come with these qualities, but we develop these qualities through the practice of devotional service. Это не значит, что мы приходим с этими качествами. Мы развиваем эти качества в процессе преданного служения. How we practice devotional service, how sincerely we apply ourselves to the principles of devotional service will determine how much we develop the qualities. И насколько мы искренне
посвящаем себя процессу преданного служения, насколько мы развиваемся в этом процессе, определит, насколько хорошие качества мы обретем в преданном служении. Some people may quickly develop the qualities, and other people it may take quite a long time before they develop the qualities. И какие-то люди очень быстро могут развить качества, а другим людям понадобится достаточно долгое время, чтобы их развить. Someone wrote to me just recently. They wanted to know how will they know if they have developed love of God. Кто-то мне недавно написал, задал такой вопрос: а как мы узнаем, что у нас появилась любовь к Богу? Well, the answer is just like, how does a person know if their hunger is satisfied or not? И ответ таков: как человек узнает, удовлетворен ли его голод или нет? A hungry person comes to eat, and they will feel, as they go on eating, they'll feel nourishment, and they'll feel strength in their body, and they'll feel that satisfaction which comes about from satisfying their hunger. И голодный человек, когда он ест, он чувствует насыщение, он чувствует прибавление сил, он чувствует удовлетворение, что его голод уходит. And so similarly, in the course of Krishna consciousness, as we practice Krishna consciousness, we develop detachment from the material circumstances which we may be in. И то же самое в процессе преданного служения. Когда мы находимся в сознании Кришны, мы постепенно в себе развиваем, постепенно развивается отречение от тех обстоятельств, в которых мы находимся. Detachment doesn't mean that we give up the situation which we're in, but we become less concerned about it. We're not so attached to it. И отречение — это не значит, что мы отказываемся от той ситуации, в которой мы находимся. Это значит, что мы просто для нас она становится менее значимой и меньше нас привлекает. Мы становимся меньше к ней привязаны. And we learn to tolerate things which may not be just the way we like them. And we learn to tolerate. That we may tolerate circumstances which we don't like, but we just learn to put up with them. И мы учимся терпеть те обстоятельства, которые нам не нравятся. Мы просто учимся жить, смиряться с ними. So as one goes on doing devotional service, they develop their consciousness of Krishna, and they start to see Krishna in everything and everywhere. И те, кто занимается преданным служением, они начинают развиваться в сознании Кришны, они начинают видеть Кришну во всем и везде. In other words, they start to see with the eye of knowledge, not with just their blind, not with just their limited material senses. Другими словами, они начинают все видеть с помощью знания, а не своими ограниченными чувствами. They see everything in relation to Krishna. Они видят все связанным с Кришной. Okay, so go ahead reading. Шрила Рупа Госвами подтверждает здесь, что у того, кто занят преданным служением, без дополнительных усилий с его стороны сами собой очищается сознание и физическая деятельность. Он становится аскетичным, умиротворенным и так далее. So, Rupa Goswami is describing how by as we become Krishna conscious, our consciousness will undergo purification. И Шрила Рупа Госвами здесь пишет, что как только мы становимся сознающими Кришну, наше сознание очищается. Purification comes about by activities which purify us. И очищение приходит через деятельность, которая нас очищает. Sometimes people think of purification
as just simply getting blessings from someone. Иногда люди думают, что очищение это просто получение благословения у кого-либо. Or we may take part in a festival, or we may do some, we may give some charity, and we will want to get purified by it. Либо мы думаем, что если мы будем принимать какое-то участие в праздниках или давать пожертвования, то это как-то нас очистит. So some purification will be there, but one has to continue, one has to go on from that point and act in a purified manner. Конечно же, какая-то степень очищения будет при этом, но человек не должен оставаться на этой точке, он должен развиваться и вести себя еще лучше, действовать еще лучше. So purification is an ongoing process. It's not something which you just do something and then that you get purified and then you can do whatever you like. That's not how it is. И очищение — это не такой процесс, что вы достигли какого-то уровня, и все, на этом можно остановиться. Нет, это процесс, постоянно продолжающийся. With purification, we will get understanding of what are proper activities and what are the wrong activities. И по мере очищения мы начинаем понимать, какая деятельность является правильной, а какая нет. And one will be very careful to avoid the prohibited, the bad activities, the prohibited activities. И человек должен быть очень осторожным в том, чтобы не заниматься какой-то запрещенной деятельностью. So Rupa Goswami is describing that by engaging in devotional service, we will naturally develop all the good qualities. И Рупа Госвами пишет, что благодаря тому, что мы занимаемся преданным служением, мы развиваем все хорошие качества. And if we're not developing the good qualities, then we haven't done enough devotional service. We have to do more. Если мы не развили хорошие качества, это значит, что мы недостаточно занимаемся преданным служением. То есть мы должны быть больше вовлечены в него. We have to intensify our hearing and chanting. Мы должны сделать более интенсивными свое слушание и воспевание. We have to develop a desire to change and to give up the bad habits and to develop the good qualities. И мы должны развить в себе желание измениться, желание развить в себе хорошие качества и оставить дурные привычки. We should actually shed tears. We should cry, regretting our fallen condition. И мы должны плакать о том, в каком состоянии мы сейчас находимся. And in this way we should become very, very serious, very determined to cultivate the good qualities and to give up the bad habits. И таким образом мы становимся более серьезными и более решительными в том, чтобы развить хорошие качества и оставить дурные привычки. Go ahead. Шрила Рупа Госвами говорит, что есть 9 форм преданного служения. Слушание, повторение, памятование, служение, поклонение Божеству в храме, вознесение молитв, выполнение приказов, служение Кришне в качестве Его друга и принесение всего в жертву Ему. Каждый из этих процессов обладает такой силой, что если человек выполняет хотя бы один из них, ему гарантировано достижение желанного совершенства. Желанные цели в преданном служении могут достичь и тот, кто привязан к слушанию о Господе, и тот, кто привязан к воспеванию Его имени. Это объясняется в читании Чаритамриты. Можно заниматься одним, двумя, тремя видами преданного служения или всеми сразу, чтобы в конечном счете достичь желаемой цели, утвердиться в преданном служении. So Rupa Goswami is describing that there are 9 different processes for the practice of Bhakti Yoga, beginning with hearing and chanting. Итак, Шрила Рупа Госвами описывает, что есть 9 форм бхакти-йоги, которые начинаются со слушания и повторения. Indeed, Prahlad Maharaj also described the 9 processes to his father Haranyakashipu. И Прахлада Махарадж также описал эти 9 процессов своему отцу Хираньякашипу. Prahlad was
telling his father that, you know, that if you do these nine processes, you awaken God consciousness, you'll become God, you'll become a devotee. И Прохлад Махарадж говорил, что если ты будешь заниматься всеми этими девятью процессами, то ты пробудишь свое сознание, и ты станешь преданным. And you'll give up your envy and hatred of your enemies. You'll become peaceful. Ты избавишься от зависти и ненависти к своим врагам, ты станешь умиротворенным. And so Srila Prabhupada is continuing to explain that of the nine processes, we can practice any one of them. Шрила Прабхупада нам дальше объясняет, что из этих девяти процессов мы можем практиковать любой. And any one of these processes can give us perfection. In other words, they can bring us to Krishna consciousness. И каждый из этих процессов может дать нам совершенство, то есть, иными словами, поможет нам достичь сознания Кришны. Just like some of us, we like to hear, and others, they like to chant. So either way, we can become perfect. И кто-то из нас любит воспевать, а кому-то нравится слушать, и тем или иным способом мы достигнем цели. And we give the example, Sukadeva Goswami simply spoke on the Srimad Bhagavatam, and he achieved, his perfection was there in speaking Srimad Bhagavatam. И мы знаем, что Шукадева Госвами просто рассказывал Шримад Бхагаватам и таким образом достиг совершенства. But Maharaj Parikshit, his perfection was in hearing. He was hearing the Srimad Bhagavatam, and by hearing the Srimad Bhagavatam, he also came to the perfect stage of Krishna consciousness. Но Махарадж Парикшит, он слушал Шримад Бхагаватам, и именно через этот процесс он достиг совершенства в сознании Кришны. Prahlad Maharaj was expert in remembering. А Прохлада Махараджа был очень квалифицированным в памятовании. He simply could remember the Lord in every situation. Он мог помнить о Господе в каждый момент своей жизни, в каждой ситуации. We remember how his father tried to have him killed in so many different ways, and Prahlad just simply remembered the Supreme Lord. Мы знаем, что его отец пытался убить его очень много раз, и в каждой из этих ситуаций Прохлад просто помнил о Верховном Господе. So because Prahlad was remembering the Lord constantly, no harm could come to him. И поскольку Прохлад постоянно памятовал о Господе, никакое зло не могло его коснуться, никто ему не мог причинить вред. And then Prithu Maharaj was expert in worshipping the Lord. Prithu Maharaj был очень квалифицированным в поклонении Господу. Srimad Bhagavatam describes how Prithu Maharaj would perform sacrifices and great personalities would all appear and bless him. Шримад Бхагаватам описывает, как Притху Махарадж проводил жертвоприношения, и туда приходили великие личности и благословляли его. And Akrura was expert in offering prayers to the Lord. Акрура был экспертом в вознесении молитв Господу. Акрура was sent to bring Krishna from Vrindavan, to bring him to Mathura for the wrestling match. И Акруру отправили во Вриндаван из Мадхуры, чтобы он привез Кришну на состязание бойцов. So Акрура was not appreciated by the gopis because they thought this name Акрура means someone who's not cruel, but they thought this Акрура is very cruel because he's taking Krishna away from us. И гопи не очень недолюбливали Акруру, поскольку они думали,
Вот Акрура — это тот, кто не является жестоким, но на самом деле он очень жесток, поскольку он забирает у нас Кришну. But Akrura was in perfect Krishna consciousness, and when he came to Vrindavan, he offered wonderful prayers to Lord Krishna. Но Акрура на самом деле был в сознании, настолько в сознании Кришны, что когда он приехал во Вриндаван, он вознес удивительные молитвы. And that one can also get perfection by serving the lotus feet of the Supreme Lord. And this was done by Lakshmi, the goddess of fortune. И кто-то может достичь совершенства благодаря служению лотосным стопам Господа. И примером этому служит Лакшми. Mother Lakshmi was able to directly serve the lotus feet of the Supreme Lord. We may not be able to serve the lotus feet of the Lord directly, but we can serve the representatives of the lotus feet, or those who have taken shelter at his lotus feet. И у матери Лакшми есть такая возможность. Она способна напрямую служить лотосным стопам, чего мы делать не можем. Но у нас есть возможность служить тем, кто служит лотосным стопам Господа, кто поклоняется Господу, кто служит Ему. Just like when we serve Srila Prabhupada, who is a great devotee, a pure soul, he's at the lotus feet of Krishna. So by serving him, we're also serving the lotus feet of Krishna. Например, Шрила Прабхупада, великий преданный, чистая душа, и он находится у стоп Кришны, и служа Шриле Прабхупаде, таким образом мы тоже находимся у стоп, мы служим стопам Господа. And then Srimati Tulsi Devi is also serving at the lotus feet of Krishna. So if we serve Tulsi, that is also like serving the lotus feet of Krishna. И Шримати Туласи Деви также всегда служит лотосным стопам Господа. И поэтому, если мы служим Туласи Деви, то таким образом мы служим лотосным стопам Господа. Serving the holy place, the holy dham, and going on parikrama to see the places in the holy dham, that is also like serving the lotus feet of the Supreme Lord. И служение святым местам, либо когда мы ходим в парикраму, чтобы для того, чтобы увидеть святые места, это также является служением стопам Верховного Господа. Then next we have serving, and the example of a servant of the Lord is Hanuman, who was always ready to do any service for the pleasure of Lord Ramachandra. А также у нас есть пример служения, подобного служению Ханумана, который всегда был готов послужить Господу Рамачандре. And then, of course, we are also servants, we are also doing service, but we may not do them with quite the same mood of submission and love which Hanuman has when he renders service to the Lord. We're trying to become devotees. Hanuman is a great devotee. Да, мы тоже служим Господу, но у нас нет такого умонастроения, подчинения и любви, которое имел Хануман, и который был действительно великим преданным Господа. Our service will often be with conditions and will be restricted. And there won't be certain times when we want to do service and other times we don't want to do service. But Hanuman's service is constant all the time. Наше служение, оно постоянно ограничено какими-то условностями или имеет какие-то иные ограничения. То у нас нету времени, то еще что у нас нет каких-то определенных условий для этого, но Хануман служил Господу постоянно в любых ситуациях. And when he's not serving Lord Ramachandra, then he's chanting the holy name. И когда он не служил Господу Рамачандре, тогда он воспевал святое имя. And then there are two more items of devotional service, which are for those who are more advanced in devotional service, because one should be on the level of
spontaneous devotion to perform them. И также у нас осталось еще две формы преданного служения, но их могут совершать только те, кто находится на очень высоком уровне, на уровне спонтанного преданного служения. First of all, there is the item of being a friend of the Lord, just like Arjuna had a friendship relationship with Lord Krishna. И первая форма – это дружба с Господом, например, как Арджуна, который был другом Господа. So one has to be somewhat advanced in order to think of Krishna as a friend. Our mood is more to be the servant of Krishna, but Arjuna has the mood not only to be the servant, but also as a friend. То есть человек должен быть настолько продвинут, очень продвинут, чтобы иметь умонастроение дружбы по отношению к Господу, как Арджуна. То есть он был не только его слугой, но и был другом Кришны. Однако наше настроение, умонастроение, это умонастроение слуги. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna tells why he selected Arjuna to speak the Bhagavad Gita. He says that Bhaktosi me sakha cheti rahasyam hiyetad uttamam. Because you are my devotee as well as my friend, therefore I'm speaking this Bhagavad Gita to you. И в Бхагавад-гите Господь Кришна объясняет, почему Он выбрал именно Арджуну для того, чтобы рассказать Бхагавад-гиту. Он говорит, ты мой преданный и ты мой друг, и поэтому я рассказываю тебе эту Бхагавад-гиту. We hear also about the cowherd boys in Vrindavan who were friends with Krishna. It said they had performed pious activities over many lifetimes in order to become friends with Krishna. И также мы знаем о мальчиках-пастушках, которые являются друзьями Кришны во Вриндаване. Говорится, что они совершали благочестивые поступки на протяжении многих-многих жизней для того, чтобы стать друзьями Господа. And then the final type of devotional service of the nine kinds, the final one, is Atmanivedanam, or surrendering everything to the Lord. И последняя форма преданного служения называется Атманиведанам, либо принесение в жертву всего Господу. And the example of a devotee who achieved perfection by surrendering everything. Guru Maharaj, would you repeat this once again? The example of a devotee who achieved perfection by surrendering everything was Bali Maharaj. И пример такого преданного, который принес в жертву абсолютно все, это Бали Махарадж. Бали Махарадж not only surrendered all of his wealth and all of his kingdom. And remember, his kingdom was the three worlds. He had conquered the heavenly planets. He was controlling the three worlds. But Bali Maharaj also surrendered his body to the Lord. И мы помним, что Бали Махарадж принес, отдал Господу не только свое богатство, но и все свое царство, которое включал. Мы помним о том, что он завоевал все три мира, таким образом его царство включало в себя эти три мира, а также он пожертвовал и своим телом. So Bali Maharaj brought great pleasure to the Lord by his surrender, by giving and sacrificing everything for the Lord. И Бали Махарадж доставил Господу огромное удовольствие тем, что он пожертвовал всем ради Господа. Bali Maharaj had actually come in the form of a Brahmin begging from Bali Maharaj. И Господь пришел к Бали Махараджу в форме Брахмана, прося у него милостыню. And Bali Maharaj said that he felt uncomfortable that the Lord was coming to him begging. He thought, he said, why didn't Indra send his guru? Why does he have to send the Supreme Lord to me begging? He can send his guru. I will be happy to give his guru. He doesn't have to make the Lord into a beggar. И Бали Махарадж думал, насколько ему некомфортно и неудобно от того, что к нему в качестве
просящего пришел сам Господь. Он думал, почему же Индра не послал в этом качестве своего учителя, я бы с удовольствием дал ему все, что ему необходимо. Почему он отправил самого Господа в таком качестве, в качестве просящего? So Bali Maharaj felt uncomfortable, but he willingly sacrificed everything for the pleasure of the Lord. And in this way he became perfect. И Бали Махарадж чувствовал себя от этого очень некомфортно, и он с большим желанием пожертвовал все, что было у него Господу. So Prabhupada is explaining, sometimes devotees may focus on one type of devotional service, and others may be engaged in more varieties of devotional service. И таким образом Бали Махарадж достиг совершенства. И Шрила Прабхупада описывал, что кто-то, какие-то преданные могут заниматься только одним видом преданного служения и таким образом достичь совершенства, а некоторые могут заниматься всеми видами преданного служения. And there's the example of Maharaj Ambarish, who was engaging in all different kinds of devotional service. Например, Махараджа Амбариша – это тот, кто занимался всеми формами преданного служения. First thing he would do would be to fix his mind on the lotus feet of the Lord. И первое, что он делал, он концентрировал свой ум на лотосных стопах Господа. Then he would use his tongue to chant the glories of the Lord. Затем он использовал свой язык, чтобы прославлять Господа. And he would smell the flowers offered to the Lord. Он вдыхал аромат цветов, предложенных Господом. He would taste the prasadam offered to the Lord. Он вкушал прасад, предложенный Господом. He would use his legs to walk to the holy places and to walk to the temple. Он использовал свои ноги, чтобы ходить по святым местам и чтобы ходить в храм. And he would use his hands to clean the temple. Он использовал свои руки, чтобы чистить храм. So in this way, Ambarish Maharaj was, he was constantly hearing and chanting and remembering. Таким образом, Амбариша Махарадж постоянно слушал, повторял и памятовал. And the reason he was doing all of this, because he was so eager to please the Lord by his devotional service. И причиной всему этому было то, что он горел желанием удовлетворить Господу, Господа своим преданным служением. We don't do devotional service to get anything. We just simply want to give pleasure to the Supreme Lord. Мы занимаемся преданным служением не для того, чтобы что-то получить. Мы занимаемся им ради того, чтобы доставить Господу удовольствие. Go ahead. Имеются конкретные примеры того, как преданные, занимаясь каким-нибудь одним видом преданного служения, достигали совершенства. Царь Парикшит достиг желанной цели, слушая Шримад Бхагаватам. Шукадева Госвами достиг цели жизни, просто декламируя Шримад Бхагаватам. Прохлада Махараджа добился успеха в преданном служении, постоянно помня о Господе. Лакшми, богиня процветания, достигла цели тем, что постоянно растирала лотосные стопы Господа. Царь Притху добился успеха, поклоняясь Господу в храме, а Акрура вознеся Господу молитвы. Хануман добился успеха, служа Господу Рамачандре. Карджуни успех пришел потому, что он был другом Кришны. И, наконец, Бали Махараджа добился успеха, пожертвовав Кришне все, что у него было. Right. So in our Krishna Conscious program, we will be involved with all these different activities every day. И в нашей программе «Сознание Кришны» мы каждый день занимаемся всеми этими формами преданного служения. We do our hearing and we do chanting. Мы слушаем, мы воспеваем. And when there's nice hearing and chanting, then the remembering will come about very naturally. И когда мы хорошо слушаем, мы хорошо воспеваем, то естественным образом приходит памятование. So we should understand there's a progression in these nine different items of devotional service. Таким образом, мы должны понимать, что в этих девяти формах преданного служения
служении есть прогресс. The first thing we have to do is to hear, and we have to hear very carefully. И первое, что мы должны делать, мы должны слушать, и мы должны слушать очень внимательно. Some people sit and hear, they never remember anything, just forget everything. So it's very important that we don't just hear, but we also remember. И некоторые люди, например, просто слушают, но при этом они ни о чем не помнят. То есть мы должны понимать, что важно не только слушать, но и важно повествовать. So the foundation of our Krishna consciousness comes in this hearing and chanting. И основание нашего преданного служения, фундамент — это слушание и воспевание. Just like if you are constructing a house, you want to have a very strong foundation, and sometimes we will also dig into the ground and you put the foundation below the ground to make it really strong. Например, как это подобно тому, когда вы строите дом, у дома должен быть очень сильный фундамент. Например, иногда мы даже копаем вглубь, выкапываем под основание землю, чтобы оно было еще прочнее. So, the hearing and the chanting are essential in the beginning. Lord Chaitanya gave great importance to hearing. We have to hear from the authorized people, from the proper source, in order for the hearing to be effective. Итак, слушание и повторение являются очень жизненно важными процессами в самом начале преданного служения. Господь Чайтанья говорил, что мы должны слушать из правильного источника для того, чтобы это все входило в нас, чтобы мы могли это услышать. We want to hear from the devotees of the Lord who are actually practicing this process of devotional service themselves and who have realized the teachings. И мы слушаем о Господе от тех преданных, которые практикуют преданное служение и которые реализовали на практике и учение Господа. And when we hear, then we should experience also the change in the heart, that hearing takes effect, that it cuts at our attachment, at our material desires. It actually minimizes all of our affection for the material world. И когда мы слушаем надлежащим образом, то слушание меняет наше сердце, и тогда уходит наша привязанность к материальному миру, уходит наше материальное желание. So Lord Chaitanya encouraged devotees to hear and to hear regularly for a long time, and in this way we get a very strong foundation to our Krishna consciousness. И таким образом Господь Чайтанья призывает нас воспевать постоянно, регулярно и очень долгое время. И тогда мы построим очень прочное основание сознания Кришны. Go ahead. Есть также примеры преданных, которые занимались всеми видами преданного служения сразу. В 9-й песне Шримад-Бхагаватам 4.18.20 рассказывается о Махарадже Амбарише, который занимался всеми видами преданного служения. В этих стихах Шукадева Госвами так говорит о нем. «Прежде всего царь Амбариша сосредоточил свой ум на лотосных стопах Господа Кришны, а затем последовательно занял свою речь описанием игр и деяний Господа, руки мытьем храма Господа, уши слушанием повествований о трансцендентных деяниях Господа, глаза созерцанием прекрасного образа Божества в храме, тело общением с чистыми преданными Господа». Общение подразумевает, что люди сидят вместе, едят вместе и так далее. При этом их тела неизбежно будут соприкасаться.
Махараджа Амбариша общался только с чистыми преданными и не позволял, чтобы его тело касался кто-либо другой. Его ноздри вдыхали аромат цветов и туласи, предложенных Кришне, а язык ощущал вкус прасада, пищи, специально приготовленной для предложения Господу, остатки которой принимают преданные. Махараджа Амбариша мог предлагать Кришне роскошный прасад, потому что был царем и не был стеснен в средствах. Он предлагал Кришне самые изысканные блюда, затем вкушал остатки, как Кришна прасад. У него ни в чем не было недостатка. Ему принадлежал очень красивый храм, в котором мурти Господа наряжали в богатые одежды и предлагали ему самую изысканную пищу. Таким образом, у него было все необходимое, и что бы он ни делал, он всегда делал только в сознании Кришны. Имеется в виду, что мы должны следовать по стопам великих преданных. Если мы не в состоянии заниматься всеми видами преданного служения, то, следуя примеру предшествующих ачарьев, должны стараться заниматься хотя бы каким-то одним из них. Если же мы занимаемся всеми видами преданного служения, подобно Махараджа Амбариши, то каждый из них гарантирует нам достижение совершенства в преданном служении. Стоит человеку полностью посвятить себя какому-то одному служению, как в нем сама собой отмирает привязанность к материальной скверне. Освобождение идет в служанке к такому преданному. Эту мысль подтверждает Биламангала Такур. Когда человек разовьет в себе чистую, ничем не омраченную преданность Господу, освобождение будет следовать за ним по пятам, как служанка. Read one more sentence, the last one. Yeah. Шрила Рупа Госвами говорит, что сведущие люди иногда называют регулирующие принципы преданного служения служением Господу с роскошью и пышностью. Okay, so Prabhupada is elaborating on the different processes of devotional service, and he's describing about the life of Maharaj Ambarish. Итак, Шрила Прабхупада разбивает тут различные процессы преданного служения. Он приводит пример Махараджи Амбариши. Maharaj Ambarish was a great king. He had a kingdom there at Mathura. His palace was there at Mathura, just in Vrindavan, and he performed wonderful devotional service. Махараджа Амбариша был великим царем. Чавтарство находилось в Матхуре, недалеко от Вриндавана, и он занимался преданным служением, достиг совершенства в результате этого. So Махараджа Амбариша described in the ninth canto how he was very tolerant, he displayed all the qualities, good qualities of a devotee. И в девятой песне Шримад Бхагаватам описывается, насколько Шримад Бхагаватам был терпелив в своем служении Господу. And even when Maharaj, when Durvasa Muni tried to find some fault with him, Maharaj Ambarish showed his perfect tolerance and control of mind. Когда Дурваса Муни попытался найти какие-то недостатки в Махараджа Амбарише, то тот, в свою очередь, проявил всю свою терпимость и контроль, и умение контролировать свой ум. So, Махараджа Амбариша is a wonderful example of devotional service, but of course we may not be able to follow every to do everything the way he does it on the level which he performs devotional service may not be possible for us. Конечно же, Махарадж Амбариша был великим преданным, но для нас у нас нет такой возможности заниматься преданным служением на том уровне, на котором занимался преданным служением он. But Prabhupada explains with the first complete engagement, we become detached from material contamination. Но Шрила Прабхупада говорит, даже просто соприкасаясь с преданным служением, мы очищаемся от материальной скверны. In other words, the result of engaging in devotional service is that we become freed from our material contamination. Таким образом, другими словами,
Would you repeat this once again, Guru Maharaj? The result of engaging in devotional service is that we become freed from material contamination. Другими словами, результат того, что мы занимаемся преданным служением, становится освобождение, свобода от материальной скверны. And the devotee can have liberation at any time. И преданный может получить освобождение в любое время. Liberation is waiting to serve the devotee whenever he's ready to take it. He can take it. И освобождение ждет того момента, когда оно сможет послужить Господу. И когда преданный захочет этого, он просто может взять это. It is said liberation is like a maid servant. Just like if you have a servant, she follows you wherever you go and she's waiting to serve you. Говорится, что освобождение подобно служанке. Куда бы вы ни отправились, эта служанка следует за вами в ожидании того, что она может послужить вам. Sometimes you see kings or big important men, they come and they have an entourage with them. They have their different assistants and secretaries and they're all waiting to serve him. Например, как какие-то великие цари, либо великие личности, они, куда бы они ни отправились, за ними следует их окружение, секретари и помощники, которые всегда находятся в ожидании того, чем они могут послужить им. So devotional service is like that. The one who is actually the devotee, then liberation is just following him and waiting for him to be called, waiting to be called by the devotee. И подобным же образом действует освобождение в отношении преданного. Оно всегда следует за ним и только ждет, чтобы преданный позвал это освобождение. But for the pure devotees, liberation is not, they're not anxious for that. Но для чистого преданного освобождение не бесп... но чистого преданного освобождения не беспокоит. Liberation is not appreciated by the devotees because the devotees have something more valuable in their service to Krishna. Но освобождение это не то, что ценят преданные, поскольку у них есть что-то более ценное в служении Кришне. But a devotee, one who is engaged in devotional service, they're already liberated. It's already in their hands. They're not concerned about it. It doesn't have any significance to them. Но тот, кто занимается преданным служением, он уже держит освобождение в своих руках, но он абсолютно не задумывается об этом. For the impersonalist, for the jnanis, liberation is the goal, but not for devotees. Для имперсоналистов, для джняни, освобождение является целью, но не для преданных. The jnanis and the mayavadis, impersonalists, they are simply struggling to come to that level of Brahman, to get that liberation. И майявади, имперсоналисты, и гьяни, они сражаются за освобождение, для того, чтобы выйти на уровень Брахмана. But for the devotee, their devotional service begins on the platform of Brahman. Но для преданного на уровне Брахмана преданное служение лишь начинается. And so liberation, a devotee is not anxious about liberation, he doesn't consider it to be anything significant. И преданный не озабочен тем, чтобы получить освобождение, преданный не считает это чем-то значительным. For the devotee, they want to develop their love for Krishna. That is the goal of life. Преданный хочет развить лишь любовь к Господу. В этом цель его жизни. So, how much love have we developed for Krishna? That is the question. И вопрос в том, сколько любви мы развили к Кришне, какую любовь мы развили к Кришне. If we're just thinking to get liberation, that is the selfish desire. We want to get ourselves free from the material world.
Если мы просто хотим достичь освобождения, то это очень эгоистичное желание. Мы просто хотим освободить себя от материального мира. But the devotee, the pure-hearted devotees, they are not concerned for themselves. They're thinking about Krishna. Но преданные, у которых чистое сердце, они не думают о себе, они думают о Кришне. They want to give pleasure to Krishna. They want to make Krishna happy. Они хотят принести Господу удовлетворение, они хотят Его сделать счастливым. And they know when they know that they can make Krishna happy by distributing Krishna consciousness to others. И мы знаем, что мы можем порадовать Кришну тем, что мы будем распространять сознание Кришны другим. The gyanis and the impersonalist yogis, they're simply concerned with their own liberation. И гьяни, имперсоналисты или йоги озабочены только своим собственным освобождением. But a devotee of Krishna wants to liberate others. He doesn't just simply want liberation for himself. Но преданный Кришны хочет принести освобождение другим. Он не хочет освобождения только для себя. And he knows that just simply becoming one with the Lord, that kind of liberation, that is only temporary liberation. That is not actual liberation. И слияние с Господом, единение с Господом — это все временные вещи. Это не есть истинное освобождение. If we simply come to the platform of liberation and stay there for some time and then come back to the material world, then that is not very good. We want to be liberated forever. Мы не очень хорошо, когда мы находимся на уровне освобождения, а потом возвращаемся снова в материальный мир. Нет, мы хотим освобождения вечно. And similarly, devotional service, it must be eternal, it must be continuous, it must go on without stopping. И подобным же образом преданное служение должно быть вечным, оно должно продолжаться постоянно. If we do, we may do some devotional service for some time and then give it up. Но мы занимаемся преданным служением какое-то время, а потом бросаем это. So that means we didn't really have much faith in what we were doing. Это значит, что у нас нет достаточной веры в то, что мы делаем. We want to give everything for Krishna, our whole life for the Krishna service. Мы хотим отдать Кришне всю нашу жизнь. Хотим отдать служению Кришне. Of course, everyone according to their circumstances, we try to give service to Krishna. Конечно, каждый служит Кришне в соответствии с теми обстоятельствами, в которых он находится. So Rupa Goswami said this idea of serving Krishna is like serving the Lord in opulence. И Рупа Госвами пишет, что эта идея служения Кришне — это как служение Господу с роскошью и пышностью. So there are two modes in service to Krishna. One is to serve in opulence, and the other is in sweetness. И есть две формы служения Господу. Одна форма это служение Господу в роскоши, а другая форма служения Господу со сладостью. Where there is sweetness, there will be less concern about the rules and regulations. И там, где есть эта мягкость и эта сладость, там нет правил и предписаний. One will be more concerned about Krishna. Человек больше сосредоточен на Кришне. So that is the mood of Vrindavan, actually. The mood of Vrindavan is Raganuga Bhakti, spontaneous devotion.
И это на самом деле настроение Вриндавана, Рагануга Бхакти, спонтанное служение. And following the rules and regulations, that is called Vaidhi Bhakti, and that is more the mood of Vaikuntha. Служение Господу на основе правил и предписаний называется Vaidhi Bhakti, и это больше настроение Вайкунтхи. So the next chapter, which we're going to go on to in the next class, is concerned with spontaneous devotional service. И на следующей встрече мы начнем главу, которая называется «Спонтанное преданное служение». We've been hearing, we've been spending several chapters describing Vaidhi Bhakti according to the rules and regulations. И предыдущие несколько глав были о преданном служении, которое регулируется правилами и предписаниями Vaidhi Bhakti. But we're going to go on now to the higher level of devotional service, spontaneous devotional service. И дальше мы перейдем к более высокому уровню преданного служения, спонтанному преданному служению. We cannot come to spontaneous devotional service without first following the rules and regulations. Мы не можем прийти к спонтанному преданному служению без правил и предписаний. We have to follow strictly the rules and regulations. Then, gradually, we may one day come to the level of spontaneous devotional service. Сначала мы должны строго следовать всем правилам и предписаниям, и только затем мы выйдем на уровень спонтанного преданного служения. But first of all, practicing according to the rules and regulations, we will never come to the spontaneous level. Но не практикуя преданное служение в соответствии с правилами и предписаниями, мы никогда не выйдем на уровень спонтанного преданного служения. Okay, so we will stop here now. Сегодня мы здесь остановимся. Are there any questions? Yes, there are some questions in the chat. Раджарани Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна. Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданный, принести смиренные поклоны, Мистислава Чтение Прабхупаде. Вы переведите Татьяна Матаджи, потому что Махарадж уже чуть-чуть ответил частично на этот вопрос, но я все равно его задам. Скажите, пожалуйста, каковы первые и вторые критерии признака того, что в нас начинают раскрываться духовные качества. Мы можем слушать, но все равно остаются злость к другим людям, зависть, равнодушие, другие плохие привычки. Может, мы слушаем не то или не того, или сами очень слабые для изменений? Спасибо. Мои смиренные поклоны, благодарю вас за то, что даете личное общение, уделяете нам время и даете шикшу. Хари Кришна. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, what are the first... you just gave a little answer on this question, but Mataji wants to hear it again. What are the first and second criteria? Signs that spiritual qualities are beginning to unfold in us. We can listen, but there is still anger towards other people, envy, indifference, and other bad habits. Are we listening to? Are we listening to known, not proper? Not proper people and not proper just information, or are they themselves very weak to change? Thank you. Please accept my humble obeisances. Thank you for giving us personal communication, giving us your time, and giving us your shiksha. Well, the signs that we're beginning to become Krishna conscious is that we become we're less attraction for the material energy. И признаки того, что мы становимся более сознающими Кришну, это то, что мы меньше начинаем привязываться к материальной энергии.
We lose interest in the mundane affairs, politics, and the world affairs. We're less anxious about our economic situation. И мы меньше меньше погружаемся, нам становятся неинтересными какие-то обыденные вещи, политика, то, что происходит в мире, нас не особо озадачивают какие-то экономические ситуации. And we become more concerned about our devotional activities, that we want to be regulated and we want to do things like maintaining our practice of sadhana. И мы больше сосредотачиваемся на нашей духовной практике, нас больше интересует, как мы себя регулируем, мы больше сосредотачиваемся на духовной, на нашей садхане. And we take pleasure in chanting the holy name and in hearing spiritual discourses. Доставляет нам ли удовольствие повторение святого имени и какие-то дискуссии на духовные темы? So these are the general signs that one is becoming Krishna conscious. Это основные признаки того, что человек становится сознающим Кришну. What was the second part of our question? We can listen something, but there's still anger towards other people, envy, indifference, and other bad habits. Maybe just we listen incorrect person and incorrect information, or we are ourselves very weak to change. Yes, we have to be careful about our mood towards others. If we keep prejudice towards people, that I like this person, I don't like that person, then this is not really Krishna consciousness. Мы должны отслеживать свое умонастроение, то есть у нас, если у нас есть какие-то предвзятость по отношению к тем или иным людям, то мы не находимся особо в сознании Кришны. We don't want to keep bad feelings towards other people, especially if they're devotees engaging in devotional service. Then this is not good. Мы не должны хранить каких-то плохих чувств по отношению к тем преданным, по отношению к преданным, особенно по отношению к тем преданным, которые занимаются преданным служением. Это не очень хорошо. We want to see everyone equally. Мы видим всех равными. At the same time, we know some people are maybe more advanced than others, so we should give more respect to those who are more advanced. И иногда мы видим, что некоторые люди, они более продвинуты, чем другие, и мы должны тогда в этом случае выражать им больше почтения. In the Nectar of Instruction, Rupa Goswami describes how we should respect different devotees. В Нектаре наставлений Рупа Госвами описывает, как мы должны выражать почтение различным преданным. He said, within the mind, we should respect anyone who is chanting the holy name of Lord Krishna. Он говорит, что в своем уме мы должны выражать почтение любому, кто воспевает святое имя Кришны. And somebody who is engaged in worshipping the deity, who has undergone spiritual initiation and is engaged in worshipping the deity, then this person should be offered respects. И мы должны выражать свое почтение тем, кто занимается поклонением божества и кто инициирован у духовного учителя. We should offer our obeisances to this person. Мы должны предлагать этому человеку свои поклоны. Somebody is just chanting the holy name, they're just a beginner, maybe not yet initiated, we respect them within the mind.
Например, кто-то является новичком и только повторяет святое имя, и мы должны выражать им свое почтение в уме. But somebody else, they're worshiping the deity, they've already been initiated, we have to offer our obeisances to them. Но тем, кто занимается поклонением божества, и тем, кто имеет инициацию, мы должны приносить свои поклоны. And we should associate with and serve a devotee who is fixed in undeviating devotional service. И мы должны служить, общаться и служить тем преданным, которые занимаются undeviating. What does it mean? What? Undeviating service. Undeviating means that they're very steady in their devotional service. И мы должны служить и общаться с теми преданными, которые занимаются преданным служением очень стабильно, очень тверды в своем служении. And then Rupa Goswami also talks about loving relationships, that is very good for devotees to have loving relationships with each other. И также Рупа Госвами говорит о взаимных любовных взаимоотношениях между преданными. And he describes how we can do that, offering gifts and accepting gifts and offering prasadam and accepting prasadam. И он рассказывает о том, как мы должны это делать. Мы должны дарить дары и принимать дары, угощать прасадом и принимать прасад. So we have some bad feelings towards someone. We have to get over that, and the way to get over it is by having a loving relationship, by offering some, making some gift or doing some service for them. То есть способ показать свое любовное отношение кому-то – это выражение почтения, дарение подарков. But we don't want to keep bad feelings in our heart. Because this will be a big obstacle in our devotional service. Но мы не должны держать в сердце какие-то плохие чувства, поскольку это станет препятствием в преданном служении. We have to learn how to have loving relationships with devotees. Мы должны учиться тому, как поддерживать хорошие любящие отношения с преданными. We have to remember we're a family. We're a family. We have to see each other as a part of our family. We want to keep a nice relationship with them. Мы должны понимать, что все мы одна семья, и мы каждый из нас является частью этой семьи. Мы должны поддерживать внутри этой семьи хорошие отношения. The family which prays together will stay together. Семья, которая молится вместе, всегда будет оставаться вместе. Family is very important. We need to have a nice family relationship. И семья очень важна, и поэтому мы должны иметь очень хорошие семейные отношения. So Srila Prabhupada began the Krishna consciousness movement to give us all this spiritual family. И Шрила Прабхупада начал все это движение сознания Кришны для того, чтобы дать нам духовную семью. Of course, we have our material family. That's all right. Material family is there, but we also have the spiritual family. That's very special. И, конечно же, у каждого из нас есть своя материальная семья. Это хорошо, но духовная семья — это нечто очень особенное. But we have to appreciate all the people in the family. Но мы должны ценить всех людей в нашей семье. Just like sometimes devotee couples, they have a child, and we feel very happy that a new devotee has come into the Krishna consciousness movement. Например, когда в семье преданных появляется ребенок, то они очень счастливы, что пришел. And sometimes we see that a new devotee is joined.
They've come out of the material world and they've come to Krishna consciousness. We feel very happy. И также мы счастливы, когда присоединяются новые преданные, когда они покидают материальный мир и присоединяются к движению сознания Кришны. And when somebody leaves Krishna consciousness, we feel very sad. И мы очень опечаливаемся, когда кто-то уходит из сознания Кришны. We feel very concerned that what happened? Why? They've come to Krishna. How can they go away? И мы очень озадачиваемся тем, как это могло случиться, почему они ушли. So we make great efforts to try to keep everyone in Krishna consciousness. И мы прилагаем большие усилия для того, чтобы люди находились в сознании Кришны. It's everyone's responsibility to take care of the other devotees. И это ответственность каждого заботиться о других преданных. We shouldn't think, oh, I don't have anything to do with them, I don't care about them, or they're not my friend. No, we're all part of one family. Мы не должны думать, ну, я не особо, мне нет до них дела, они даже не мои друзья. Нет, все мы часть одной семьи. So we must feel this concern for each other, not just only for ourselves, but we must feel concern for all the devotees. То есть мы не должны думать только о самих себе, мы должны думать и о тех, кто находится рядом. And if we have some bad feelings, then this is really not good. This is not Krishna consciousness. Если у нас есть какие-то не очень хорошие чувства по отношению к ним, то это не очень хорошо, это не есть сознание Кришны. Yeah. Next question. Yeah. Елена Дмитриева Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Да, Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. У меня небольшие вопросы. Первый. В лекции вы сказали, что можно выполнять служение какое-то одно, какое нравится, и достигнуть сознания Кришны, там совершенство было, сознание Кришны. Вначале мы выполняем несколько видов служения, и правильно я понимаю, что впоследствии мы разобьем вкус к какому-то одному виду и будем совершенствоваться. А сейчас часто приходится заставлять себя, но это временно, правильно? Потом мы будем хотеть служить. Hare Krishna Guru Maharaj and devotees, please accept my humble obeisance. Yes. Mataji has three questions. Now the first one is that his lecture says that we can perform anyone's service that we like and achieve Krishna consciousness. In the beginning, we perform several types of service, and do I understand correctly that later we will develop a taste for one type of service and we'll improve in it? And now we often have to force ourselves, but it's temporary. Then will we want to serve after that? Not to force ourselves. Will we want to serve? Yeah, now we often have to force ourselves to to do devotional service, to engage ourselves in devotional service, but it's temporary, am I understand correctly? And sometimes, in some time, just in the future, we will want to serve. Yes. Without any force. Yes, we hope so. We hope that certainly, in the beginning, we will do many varieties of service, and sometimes we may become more proficient or show more expertise in one particular service, and we may like to cultivate that service. И, конечно, в самом начале мы можем заниматься различными видами служения, но со временем мы становимся экспертами в чем-то, в каком-то определенном виде служения.
You know, just like some devotees, they're very, they have a very good voice and they can lead wonderful kirtan. And so they're encouraged to do more kirtan. Например, у некоторых преданных очень красивый голос, и они поют замечательные киртаны, таким образом нужно их воодушевлять, чтобы они вели киртан. And somebody else, you know, maybe they, you know, they can't do kirtan very well, but sometimes there's nobody to do kirtan, so they have to do it. Например, кто-то другой не может вести какие-то замечательные киртаны, но если иногда складываются такие ситуации, что больше некому вести киртан, то тогда они должны делать это. So we have to do what's necessary. If nobody's there to do kirtan, even though we cannot do it very well, still we do it. То есть если рядом нет никого, кто хорошо может провести киртан, то тогда мы должны сделать это, даже если у нас получается это не самым лучшим образом. It's not that, oh no, I cannot sing, therefore I'm not going to do, nobody will do kirtan. Even though you cannot sing, you go and try to do kirtan. And the mood of devotion is important. That's what pleases Krishna, not just the musical skill. И это не значит, что если никого нет, то я не буду петь киртан. Нет, если вы хотя бы можете это делать, вы должны это делать. И Кришну не интересует ваше умонастроение служения, а не какие-то музыкальные способности. And similarly cooking. Somebody may be a very good cook and somebody is not very good cook, but somebody has to cook. И то же самое с приготовлением пищи. Кто-то является хорошим, хорошим поваром, кто-то нет. Но тем не менее, кто-то это все равно должен делать. And so devotee may say, oh, you cooked, you're a horror, your cooking's terrible, why did you cook? So you can say, well, I had, nobody else was there to cook. Maybe you can go and cook next time. If you don't like my cooking, I don't mind to let you cook. И, например, если преданные вам говорят, о боже, как ты ужасно готовишь, а неужели нельзя было сделать это получше? Ну вот, вы можете ответить, это вот то, что я могу сделать, я не возражаю, если просто не было никого, кто мог бы это сделать, кроме меня, и я не возражаю, если вы в следующий раз пойдете и приготовите сами. You can apologize that I'm sorry, I know I'm a terrible cook, and I'm sorry I couldn't cook very well, but I tried my best. Вы можете извиниться и сказав, что да, я не самый лучший повар, но я сделал все, что было в моих силах. Just like you do kirtan, and they say, you know, you, oh, your singing is so terrible. I say, well, I'm sorry, I don't mind to let you sing, but nobody else wanted to sing, so I had to sing. И то же самое с киртаном, например, кто-то может говорить, ты поешь очень ужасно, ведешь ужасные киртаны, но вы можете извиниться и сказать, да, я знаю, что я не самый лучший киртанин, но просто не было никого, кто мог бы это сделать еще, поэтому мне я должен был вести киртан. It's hard to please all the devotees. We just try to please Krishna. Очень сложно удовлетворить всех преданных. Мы просто пытаемся удовлетворить Кришну. Krishna is pleased when we make a sincere attempt to serve Him. И Кришна удовлетворен, когда мы делаем искренние попытки удовлетворить Его. Our cooking or our kirtan may not be very nice, but if we sincerely try our best, Krishna is pleased. И то, что мы готовим, либо наш киртан, могут быть не очень хороши, но если мы прикладываем для этого все наши усилия, то Кришна удовлетворен. But if we give up the endeavor, just say, oh no, no, I can't do kirtan, I'm no good at kirtan, I'm not going to do it, then that's not very pleasing to Krishna. Но если мы отказываемся прилагать какие-то усилия,
то говорить: «О, нет-нет, я не очень хорошо веду киртан», то Кришна не удовлетворен. And just like when it comes to giving class, somebody may say: «О, no, I'm not going to give class, I can't give, I'm not good at giving class, why I should give class?» So then nobody gives class. That's not good. Somebody should give class, somebody has to speak. Если кто-то просит провести класс, а вы провести лекцию, а вы отказываетесь: «Нет, я не самый замечательный спикер, я не умею этого делать», тогда кто же проведет лекцию? Если никого не будет, то это не очень хорошо. Кто-то должен говорить. So Krishna is pleased when we make an endeavor, when we try to please him. И Кришна удовлетворен, когда мы предлагаем какие-то усилия, он удовлетворен тем, что мы пытаемся порадовать его. And gradually we'll improve. Gradually our cooking will become better. Gradually our kirtan may even improve. Gradually we may give a better class. И постепенно мы совершенствуемся в этих процессах, постепенно наш киртан станет лучше, либо мы станем готовить лучше, либо мы будем давать лучше лекции. Something like cooking, we can learn from others, we can learn from other people how to cook. And so if we, you know, we're not very good cook ourselves, we need to learn, we need to watch others and see how they cook and learn from them. Если мы сами не очень хорошо умеем готовить, то мы можем этому научиться у других, смотреть, как это они делают, и учиться. Prabhupada said he learned his cooking by watching people in the street. In India, many people cook in the street. So Prabhupada would watch how they did their cooking, and he learned from them. Прабхупада рассказывал, что он научился готовить у людей, которые готовят на улице в Индии. Это очень распространенное явление. Таким образом, Прабхупада, глядя на них, научился готовить. So by practice we can improve. То есть благодаря практике мы можем совершенствоваться. So we may not be good at something, but if we keep practicing, and try to learn, then Krishna will help us. Gradually we can improve. Если мы не очень хорошо что-то делаем, то мы можем просто постоянно практиковаться, и постепенно мы будем совершенствоваться. Кришна поможет нам. You may never be a great kirtanier, you may never be a great cook, but we keep trying. Gradually we can improve a little. Возможно, вы никогда не будете хорошим киртанием, либо отличным поваром, но тем не менее мы продолжаем пытаться, и Кришна будет доволен. Uh-huh. Any other question? The next question, second one, второй вопрос. Если, хотела спросить, если не поешь мангаларати дома, в храме редко, это задерживает развитие привязанности к Кришне? Не могу осознать важность мангаларати, хотя есть машина, можно ездить в храм. Помогите, пожалуйста. Спасибо. Second question. If we do not do mangaларати at home and very rare, we do it in the temple, does it delay the development of attachment to Krishna? I can't understand the importance of mangaларати. Also, I have a car, and I can also go to the temple. Please help me to understand it. Well, mangaларати, yeah, it is important. Prabhupada said, if we go to mangaларати, our day will be auspicious. И мангаларати — это очень это очень важная вещь. Прабхупада говорил, что когда мы посещаем мангаларати, это очень благоприятно. Mangal means auspicious, right? So that morning arti, it's a very powerful way to begin the day. If we begin the day like that, seeing the Lord worshipped, then it has a very purifying effect on our consciousness.
И мангала значит благоприятный. Таким образом, когда мы поем утренние арати, это очень отражается на всем последующем дне, когда мы видим, как поклоняются божествам в храме, то наш день становится очень благоприятным. We spend our night sleeping, and sleeping is the mode of ignorance, and we're engrossed in so many mundane thoughts of the material world. So when we wake up, we need something powerful to bring us out of the bodily consciousness of life. И в течение ночи мы спим и находимся в гуне невежества. Нам приходят различные обыденные какие-то вещи материальные, но когда мы просыпаемся, мы должно быть что-то могущественное, чтобы вывести нас из этого, чтобы пробудить нас из состояния материальных, из материального состояния. So it's a very powerful experience if one can develop the habit to go every day to Mangala Arati, then you know. Just that program, that half hour spent worshipping the Lord and doing some kirtan, seeing the deity worship, it's very, very powerful, and it helps us to chant japa, and it helps us to go through the day. И это на самом деле Мангала Арати очень могущественная деятельность, поскольку она помогает нам затем воспевать джапу, то есть когда мы созерцаем божества и когда полчаса мы поем перед ними, то это очень благоприятно и очень могущественно, но эта вся деятельность помогает нам прожить последующий день. So even though you may not be living in the temple, if you can go to the temple for the Mangala Arati, very good, very nice. И если вы даже не живете в храме, но у вас есть машина и возможность поехать в храм, то это очень замечательно. It's a good, it means you're making a good start to the day, and it will help you to be more steady in your own Krishna consciousness. Это хорошее начало дня, это поможет вам быть более стабильным в вашем сознании Кришны. Is that the main thing, the part about going to Mangala Arati? Это вопрос, то есть это основная вещь, которая лежит в основе того, чтобы посещать Мангала Арати. Матаджи. Ой, я не поняла этого вопроса. Sorry, I don't understand this question. I want to know what was her question, her full question. Full question? She just asked, I can't understand the importance of Mangala Arati. Oh, she can't understand the importance of it. Yeah, so just explain recently. Oh yeah, it's very important. Да, то есть Mangala Arati очень важная. She has the third question. Okay. Who is this? Матаджи. Елена? Елена Матаджи, да. Матаджи, третий вопрос. Еще я хотела попросить благословения Гуру Махараджа, так как сегодня у меня день рождения. И вот он сегодня в лекции говорил, что преданные, они не хотят освобождения. Но вот я пока что хочу освобождения из этого мира. Мне очень не хватает любви к Кришне. Хотела попросить благословения. Спасибо. The third one. I want to ask for your blessings, Guru Maharaj. Today is my birthday, and I still want to be to have liberation, but I really miss the love of Krishna. Please bless me. Yes, may you be blessed with love of Krishna. That's we all, the devotees, we always give blessing. May your mind always be on Krishna. Krishna Matirvastu. May you always remember Krishna.
И мы, как преданные Кришне, всегда даем такие благословения. Пусть ваш ум всегда будет рядом с Кришной. That's the best blessing we can give to anybody. Это лучшее благословение, которое мы можем дать любому человеку. So I pray on this birthday of yours, your holy birthday, that you will always remember Krishna and you will give this life for the service of Krishna. И в этот знаменательный день, в этот ваш день рождения, я молюсь о том, чтобы вы всегда помнили о Кришне и посвятили ему всю свою жизнь. Yes. Спасибо большое. Спасибо. Thank you very much. All right. Any other questions there? Yeah. Юна Матыч, ваш вопрос, пожалуйста. Ага, спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж и дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны. Со слова Шрили Прабхупады. Считается, что зависть — единственное качество, которое нельзя задействовать в преданном служении. Если возможно, то не мог бы Махарадж раскрыть эту тему подробнее? И что насчет других негативных качеств — ненависти, раздражения и так далее? Как можно их задействовать в преданном служении? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances, so glorious to Srila Prabhupada. It's believed that envy is the only quality that cannot be used in devotional service. What? If possible, what? Envy cannot the only quality we cannot use in devotional service. If it's possible, could you, Maharaj, just elaborate on this topic? And what about other negative qualities, hatred, irritation, and etc.? How can they be judged in devotional service? Thank you. Engaged. How can they be engaged in devotional service? Thank you. Well, there are divine qualities and there are demoniac qualities. Существуют божественные и демонические качества. Right? People who are demonic, then they have these qualities like envy and hate and pride in them about their own self and hatred of others. And this is the demon nature. И люди с демоническими качествами, у них есть все эти вещи: ненависть, гордость и так далее. То есть это природа, это демоническая природа. So pride. One can be proud of being a devotee of Krishna. One can be proud of surrendering to Krishna. И кто-то может гордиться тем, что он является преданным Кришне, а кто-то может гордиться тем, что он предался Кришне. Not that pride is only for demons, but devotee can be proud of taking up devotional service and sacrificing his life for the service of Krishna. То есть это не только качество демонов, гордость. Преданные также могут гордиться тем, что они занимаются преданным служением, либо они посвящают свою жизнь преданному служению. At the same time, a devotee is proud that whatever he is able to do, it was by the mercy of his spiritual master and Krishna. Иногда преданные гордятся тем, что все, что они делают, происходит по милости Гуру и Кришны, и это не его заслуга. So envy, yeah, if we are envious of another person, this is not good. But if we envy them that they've done so much service for Krishna, then we can think, I also want to do service for Krishna. И зависть — это не очень хорошее качество, но если мы, например, завидуем другим преданным, например, как много служения они делают для Кришны, и мы также хотим, мы тогда в этом случае тоже хотим больше заниматься преданным служением. We should think that I want to be like them, do service just as they're doing. I want to do service like them. Мы должны просто думать: о, я хочу служить так же, как они. Сишупала was envious of Krishna, and he even tried to kill Krishna.
Шишупала завидовал Кришне, даже пытался убить его. And we are also envious of Krishna, that's why we're here in the material world. Мы также завидуем Кришне, и именно поэтому мы здесь, в материальном мире. So we have to change that envy to love. We have to develop the loving respect for Lord Krishna. И мы должны превратить эту зависть в любовь. Мы должны научиться любовному уважению к Кришне. We have the ability to love Krishna, but we're giving our love to other things. We're loving our own lifestyle, we're loving our own apartment, we're loving our own family. У нас есть эта способность любить Кришну, но мы ее тратим на другие вещи. Нам нравится наш стиль жизни, наша квартира, наша семья. We have to change that this mood of giving our love to the material. We have to give our love to Krishna. И мы должны изменить это умонастроение, дарение любви чему-то материальному. Мы должны подарить свою любовь Кришне. And that way we will lose the envy. The envy will be transformed to love. И тогда мы потеряем эту зависть, она превратится в любовь. Just simply being envious of somebody, what good does it do? It doesn't do you any good. It doesn't help you. It doesn't make you a better person. Makes you worse. Например, зависть к какому-то человеку не сделает вас более хорошим человеком, наоборот, она сделает вас хуже. Just like you may see somebody with a lot of money, that they're very opulent, we think, look, he's got so much money, he's so successful in material life, and we may envy him. Например, иногда вы можете видеть, что у кого-то очень много денег, и он живет в роскоши, вы можете завидовать ему, он живет такой роскошной жизнью. But we should understand, a devotee will think that he's enjoying the results of his past deeds. He must have done some good activities in his past life, and therefore he's enjoying some good karma. Но как преданные мы должны понимать, что в своих прошлых жизнях этот человек совершил очень много благочестивых поступков, и он просто наслаждается сейчас своей хорошей кармой. But if we see that he's using his good karma for sense gratification, we can understand that that good karma will not last forever, and he will soon finish his good karma, and then he will have to suffer for his sinful activities. Но если мы видим, что он задействует свои чувства ради чувственного наслаждения, то мы понимаем, что вся эта роскошь, все эти наслаждения скоро закончатся, и он будет страдать от своих греховных поступков. And similarly, somebody has, they have a very nice family, they have a nice husband, very good. Everything looks very nice. We should understand it's all temporary. It's not eternal. We cannot keep these things forever. И, например, если мы видим, что у кого-то очень хорошая семья, замечательный муж, то мы должны понимать, что все эти вещи временные, они не могут длиться вечно. We're given them for some time, but then we have to give them up. And when you have to give them up, then it's painful. Да, эти все вещи даются нам на какое-то время, но когда-то мы должны будем с ними расстаться, и расставание это очень болезненно. So if you don't have them, then you don't have to worry about losing them. И если у вас всего этого нет, то тогда вы не должны будете беспокоиться о том, чтобы это все потерять. But if you do have these things, then it's going to be an anxiety for you when you have to give them up. Но если у вас все это есть, то тогда для вас это будет таким экзаменом, когда вам придется со всем этим расставаться. And everything we have to give up. The only thing which we will keep is our
consciousness. И в конце концов мы должны будем расстаться со всем. Единственная вещь, которая остается при нас, это наше сознание. We'll take our consciousness with us to the next life. Это сознание перейдет с нами в следующую жизнь. So we should be very careful what kind of consciousness we're cultivating. Поэтому мы должны очень внимательно относиться к тому, какого рода сознание мы культивируем. The pure consciousness means Krishna consciousness. И чистое сознание значит сознание Кришны. But if we're just in the bodily consciousness of life, we're only conscious about money, we're only conscious about living standards, we're only conscious about sense gratification, that's going to be very bad for our future life. Но если мы задумываемся только о каких-то материальных вещах, если мы всегда думаем о деньгах, каких-то жизненных стандартах, о чувственных удовольствиях, то тогда это все отразится, плохо отразится на нашей будущей жизни. Okay. Yeah. Next question. Yeah. Елена Миронова, Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо большое. У меня такой вопрос. Хари Кришна, дорогие преданные, ваше святейшество, примите, пожалуйста, мои поклоны. В 14 главе Нектара преданности приводится пример, когда Махараджа Амбариша общался только с чистыми преданными и не позволял, чтобы его тело касался кто-то другой. Но у нас есть родственники, которые преданными не являются. И вот как все-таки правильно с позиции преданного служения общаться с муни в том плане, что мы... Естественно, касаемся их, да, естественно, мы с ними общаемся. И в то же время, чтобы это общение не мешало нам продвигаться по пути преданного служения, и мы не одновременно не обижали родственников. И второй вопрос еще будет про то. Hare Krishna, Guru Maharaj and dear devotees, Hare Krishna, your holiness and dear devotees, please accept my humble obeisances. I have two questions, and the first one is, in 14th chapter of Nectar of Devotion, there is an example of how Maharaj Ambarish associated only with pure devotees and didn't allow his body to be touched by anyone else. But we all have relatives, so how it is right to associate with relatives from devotional standpoint so that we can advance on the path of devotional service and not offend our relatives? Yes, well, that was Maharaj Ambarish's own standard. It's not, as you say, it's not so easy for everyone to apply that kind of standard in our daily life. You live with people who are not devotees and they're your family members. You have to have some reciprocation with them. Это стандарт Махараджи Амбариш. Но, как вы уже заметили, у нас совсем другие условия. И у нас есть родственники, мы должны с ними как-то взаимодействовать, как-то иметь какой-то обмен с ними. So you have to think of your family members as spirit souls. Don't just think of them as your family members, but think of them as souls who are also part and parcel of Krishna. И вы должны думать о членах семьи не как о родственниках, а как о частицах, маленьких частицах Господа, как о духовных душах. And you may embrace them, you may touch their bodies, but it's not for sense gratification, but it's for to express your spiritual appreciation for them. И вы можете прикасаться к их телам, можете обнимать их, но не для того, чтобы получить какие-то чувственные удовольствия, а для того, чтобы выразить свою духовную признательность, показать, что они ценны вам духовно. We have to be sympathetic
to the family, you have to know how to relate to them and keep them happy. И мы должны сочувственно, участливо относиться к членам нашей семьи, должны стараться делать их счастливыми. Certainly you don't want to be fanatical and say, don't touch me, you're not a devotee. Конечно, вы не должны вести себя фанатично и говорить, не прикасайся ко мне, ты не преданный. But we can think of them as parts of Krishna, part and parcels of Krishna, but somehow, due to their karma, they're not practicing devotional service. Мы должны думать о них как о частичке Господа и о том, что просто так или иначе, в соответствии со своей кармой, они не практикуют сознание Кришны. It's a difficult situation. You have to accept that this is, in some ways, this is your own karma, which has put you into this situation. Конечно, это сложная ситуация, и вы должны понимать, что это ваша собственная карма, которая поместила вас в такую ситуацию. And pray to Krishna that I have to be in this situation, Krishna. So, although they're not devotees, they're not pure devotees, but still they're my family members, and I have to respect them and relate to them. So please protect me. And don't let me be contaminated. И вы должны так в этом случае тогда молиться Кришне. Кришна, да, это члены моей семьи, и я должна с ними как-то взаимодействовать. Пожалуйста, помоги мне так, чтобы я не слишком осквернялась во взаимодействии с ними. The fact is, the other family members are also helping you in your Krishna consciousness. They're helping in different ways, indirectly. They're also helping you in your service to Krishna. И факт в том, что другие члены семьи, они как-то помогают вам в вашем преданном служении, может быть, не напрямую, но как-то другим способом. So tolerance is required in these situations. То есть в данном случае очень необходимо просто терпение. Just like it said, you shouldn't let people touch your feet, but sometimes you go to a program and people come and they may touch your feet. Говорится, что мы не должны позволять людям касаться наших стоп, но иногда вы идете на программу и кто-то касается ваших стоп. So Prabhupada explained that in such a situation you simply have to pray to Krishna and ask Krishna to protect you from, because when they touch your feet, they're giving you their sinful reactions. So he said one simply has to remember Krishna and pray to Krishna to protect us in such a situation. И Шрила Прабхупада говорил нам, что в такие моменты мы должны просто молиться Кришне, чтобы Он защитил нас, поскольку в тот момент, когда человек касается ваших стоп, Он передает вам все свои греховные реакции. So, sometimes these situations cannot be avoided. Иногда такие ситуации не избежать. Of course, you can have some standards, you know, like if your husband's been drinking and, you know, something like that, then you can tell him, please, you don't come near me, you're all stinking alcohol. Конечно же, у вас должны быть какие-то стандарты, например, если ваш муж пьет, вы можете сказать, пожалуйста, не приближайся ко мне, поскольку ты употребил алкоголь. So some standards can be there. То есть какие-то стандарты должны быть. Okay. Interesting question. Да, интересный вопрос. She has the second question. Yeah. Второй вопрос, Матша.
Спасибо большое, Ваше Святейшество. Очень ценная действительно информация. Буду переслушивать. И второй вопрос у меня. Моя мама все время жалуется, что не понимает, зачем она живет. Прямо каждый раз, когда мы созваниваемся, она мне об этом говорит. Но когда я говорю, что нужно посвятить жизнь Богу, ну, понятное дело, что не так прямо Бог, да, но как-то так мягко я об этом говорю, служить Богу. Она говорит, что в христианстве такого нет, а про другую религию она слушать не желает. И я не знаю, как ей помочь, и вопрос в том, что я могу сделать в такой ситуации, как я могу помочь таким страдающим родственникам. Спасибо большое. The second question. My mom always complains that she does not understand why she lives. But when I tell her that you need to sacrifice your love to your life to God to serve Him, she said that there is no such thing in Christianity, and she doesn't want to hear about another religion. And I don't know how to help her in such a situation. And the question is, what can I do? What can I do for her in such a situation? How can I help you? Help her? Just and help such suffering relatives. Well, I don't agree with her that there's no such thing in Christianity. Certainly, it's there in Christianity. Я не согласен с тем, что таких вещей нет в христианстве. Такие вещи в христианстве однозначно есть. That we should love God with all our heart and all our soul. И мы должны любить Бога всем нашим сердцем, всей нашей душой. That's like the first commandment of Christianity. Это первая заповедь в христианстве. Anyway, what should you do in such a situation? You have to be tolerant, you know, that your mother is like that, she has her own particular mood. At the same time, she doesn't know what the purpose of life is. So she's asking what is the purpose of life that you tried to tell her, she won't accept. So what can you do in that situation? Very difficult to know what to do. Some people are very difficult to preach to them. И в такой ситуации, когда мама не знает о цели жизни, да, и не принимает то, что вы говорите, хотя вы пытаетесь, и в таких ситуациях обычно очень сложно проповедовать. You can talk to her. What is the purpose of life? Is it just to eat and sleep? Is it to get rich? Is it to have as she's confused, she doesn't see any purpose in life. She can understand it's not just to eat and sleep or to mate and defend. She can understand there's something more than this, because she doesn't know what the purpose of life is. Иногда вы можете спросить, а что является смыслом жизни, да, просто есть, спать или еще что-то там, защищаться. И так как, поскольку человек и так понимает, что не в этом суть, но она и не понимает, в чем есть настоящая цель. Of course, she's a Christian, so that means she's a meat eater, not vegetarian. So she doesn't have respect for other forms of life. Если она христианка, то, скорее всего, она ест мясо, то таким образом у нее нет уважения к другим формам жизни. She doesn't want to hear about any other religion. Она не хочет слушать о каких-либо других религиях. But within our own tradition, there are monks and there are priests who dedicate their life simply for the service of God. Конечно, in her Christian religion. И, конечно же, в ее религии, в христианстве, есть какие-то монахи и монахини, которые полностью посвящают свою жизнь служению Богу. But she doesn't want to hear about this. She doesn't want to accept that. So, what to do? Если она не хочет это принимать, то что мы можем сделать?
Well, I wouldn't spend much time trying to talk philosophy with her because she's not willing to hear. Но если человек не хочет слушать, тогда нет смысла проводить долгие часы в философских беседах и тратить на это время. But you can tell her you're happy. You know what you're doing in life. You have a purpose in your life. You know what have you do? She can tell her mother that I have a purpose in my life. I'm satisfied. I'm happy. I know what I'm doing. И вы можете сказать своей маме, что у меня в моей жизни есть цели. Я счастлива. Я знаю, что я делаю. But you've been here for so many years, you still don't know. А ты живешь здесь так много лет и до сих пор не знаешь? So encourage her to keep thinking and try to find out more. Таким образом просто воодушевляйте ее как-то задумываться над этим вопросом, чтобы найти ответы. Difficult, we know. Да, сложно, конечно. Preaching to the family is the most difficult situation. Very hard to get them to understand. И проповедь семье – это очень сложная вещь, очень сложно дать им правильное понимание. Okay. I'm sorry, I can't help her in that situation. Я прошу прощения, но я не могу помочь ей в этой ситуации. Спасибо большое, Ваше Святейшество, очень ценная информация. Спасибо. Thank you very much, Your Holiness. It's very appreciated. Yeah. Okay. Do we still have questions? Yeah, we have 2 questions. Okay, go ahead. Hare Krishna, примите мои поклоны. Спасибо за вашу милость, Нарисимха Махарадж. Спасибо, преданные, за вопросы. Как увидеть Кришну в святом имени, в джапе? На моем уровне я вижу его в общении, в кругу преданных, в совместном воспевании, в киртана, в храме, опять же, через преданных. Как воспевать, чтобы это было не механически? Hare Krishna, please accept my humble obeisances. Thank you for your mercy, Нарисимха Махарадж, and thank you, devotees, for your questions. How to see Krishna in his holy name in Japa. At my level, I see him in association with the devotees in chanting just kirtans in the temple and again through the devotees, and how to change so that's not, it will not be mechanical. Well, how to see Krishna in the holy name? Yeah. You just simply chant. And when Krishna is pleased with you, then Krishna will reveal himself in the holy name. Как увидеть Кришну в святом имени? Просто продолжать читать, воспевать, и тогда Кришна проявит себя. So if you're not seeing Krishna in the holy name yet, it means Krishna is not pleased with you yet. You have to do more chanting. You have to become more eager, more enthusiastic to chant, then you will see Krishna in the holy name. Если вы не видите сейчас Кришну в святом имени, это значит, что Кришна не совсем удовлетворен вами. Это значит, что вы должны гореть большим желанием, повторять больше и лучше, и тогда Кришна будет удовлетворен. And what was it, the other part? About kirtan? How to change so that will be not mechanical. Oh, not mechanical, right. Not mechanical. Well, more chanting. И чтобы чтение, воспевание не было механичным, нужно читать больше. You have to chant from the heart, not from the mind. From the heart. От всего сердца, не от ума.
We have to chant with feeling, we have to chant with that love. We want to develop that love, and we have to feel that from the heart, the desire to call Krishna, to be with Krishna. И мы должны ощущать это желание в самом сердце, звать Кришну и воспевать его имена. Мы должны это делать из самого сердца, с чувством. Chant in front of the deities. Go to the temple, chant in the temple room in front of the deities. That will help you to chant better. И воспевание в храме перед божествами поможет вам воспевать лучше. Идите в храм. And you have to pray to Krishna to help you to chant with feeling. И вы должны молиться Кришне, чтобы он помог вам воспевать с чувством. Remembering that Krishna is not different from his name. Памятование Кришны не отлично от его имени. Then we will be more careful when we respect the holy, when we have that respect for Krishna, then we will respect Krishna's holy name. И когда у нас будет такое уважение к Кришне, тогда мы начнем уважать его святое имя. Remembering that Krishna is the Supreme Lord and the demigods are all worshipping Krishna. Krishna is so kindly appearing on our tongue. Помнить о том, что Кришна Верховный Господь и полубоги и полубоги поклоняются Кришне, и Кришна тогда будет танцевать на нашем языке. So like that, when you're, if you're with a rich man or a famous man, you're very careful, you're very conscious. And so just think, we're so fortunate to be with Krishna when we're chanting and calling his name. И когда вы находитесь рядом с каким-то богатым человеком или великим человеком, то вы тогда очень осознаны, и мы должны быть очень благодарны за то, что мы с Кришной, мы можем воспевать его святое имя. Mm-hmm. Next question. Харе Кришна, ваше святейшество, как понять свое положение, свой уровень и ближайшие цели, к чему стремиться в духовной жизни? В этом может помочь только гуру. Харе Кришна, your holiness, how to understand our position, our level and our immediate goals? Only a guru can help us with this or not? No, not only guru. Mentors, senior devotees, any devotee, your peers, people you are equals, they can help you. Нет, не только гуру может в этом помочь, в этом могут помочь и старшие преданные, а также равные, те люди, с которыми вы общаетесь. The people you associate with, they can all help you. И они тоже люди, с которыми вы общаетесь, также могут вам помочь. And you can help yourself by reading Prabhupada's books. И вы можете помочь себе сами, читая книги Шрилы Прабхупады. Krishna from the heart will inspire you and give you direction. Кришна из вашего сердца воодушевит вас и даст вам правильное направление. Yeah. Okay. Is that the question? Yeah. It's the last one. Okay. So thank you very much, Tatiana. Thank you for all the questions. Thank all the devotees. Спасибо всем преданным за ваши вопросы. So stay healthy, stay safe. Будьте здоровы, берегите себя. We have Ekadasi on Monday, right? У нас во вторник Экадаши, верно? Pandava Nirjal Ekadasi, if you want to do it. Pandava Nirjal Ekadasi. You don't have to do it, but you may like to do it. Не обязательно его соблюдать полностью, но вы можете это делать. Main thing. В понедельник. Ну да, в понедельник. Main thing is to chant the holy name.
И основная вещь – это воспевать святое имя. Но завтра и кадыши у кого, смотря какое время, в Индии, в понедельник. Больше практикуйте воспевание. Окей, Шрила Прабхупада ки джай. Джай. Горбхакта Вриндаван ки. Джай.